Вопросик, давайте отгадаем. Как меня зовут? Алеша. Вот, Илья, да. А кто знает, с какого я города? Нет. Нет. 10 тысяч километров отсюда этот город находится. Владивосток, абсолютно правильно. А какие ассоциации складываются, когда пишешь Илья, Владивосток? Правильно, мы все вместе с вами сейчас будем петь. Бури! Тролль! Внимание, трап! Рок-караоке! Эй! Спасибо! Ну что, друзья, мы никуда не уходим. Мы, наоборот, только выходим. И следующий коллектив... Подожди! Какой коллектив? Да. Что, нам наступает на пятки, друзья. Отбирает наш хлеб, как ведущих, и подрастает новое поколение. У меня сегодня 2 раза хлеб пытался отобрать. Ужас какой, ужас. У меня бутылка воды украл. Выходи. Мы хотим...